Продолжаем наши акции в поддержку одного из нас. Сергея Павличенко, его отца Дмитрия Павличенко. Сегодня, как известно, у них первое заседание апелляционного суда, который будет рассматривать то решение и те действия, которые были сделаны следствием, судом первой инстанции. Насколько нам стало известно, их в суд сегодня не привезут. Ну, это было понятно сразу, будет не одно заседание. Но ну, в любом случае это не повод нам там, расходиться по домам или еще как-то опускать руки. А сила наша в готовности в едином порыве прийти на помощь друг другу с максимальной долей ответственности. И сами на нас, сами на молоди, сами на каждому из вас задумайтесь. Задумайтесь що саме ви стали тим протестом, на який мовиться вся країна від Львову до Донецьку. Задумайтесь що саме той, хто обрав спорт, а не наркотики, саме той, хто став слава Україні, саме він є майбутнє цієї країни.